Всем привет, я Сергей из Флориды, и я хочу показать, как пользоваться двумя разновидностями стетоскопов. Первый стетоскоп — это стетоскоп автомеханика, он имеет такой вот штырь. Вот это первая разновидность. Второй стетоскоп, я его называю медицинским, потому что он выглядит точно так же, как у врачей стетоскоп. А этот вообще, это вообще игрушечный стетоскоп, который я стащил у своей дочки когда-то давно, когда она была маленькая. У нее такая была груда игрушек, что она это никак заметить не могла. Ну вот и все, появился очень странный стук, и мне надо будет его определить. Вот этот стетоскоп используется в том случае, если есть стук. То есть, например, стучит коленвал или стучит натяжитель. Или, может быть, стучит подшипник компрессора. Или, может быть, рычит Power Steering Pump. Это по-русски называется гидроусилитель. Или же подшипник генератора стучит. То есть, если какие-то есть такие стуки или что-то такие какие-то рычащие, то нужно использовать стетоскоп автомеханика. Вот, и четко найти место. Но иногда бывают звуки такие, которые этот не может определить. Например, звук, который дает изношенный ремень, или что-то еще другое. То есть часто приходится пользоваться и тем, и другим, чтобы пытаться что-то найти. Но эту диагностику я уже сделал, но я собираюсь сделать еще раз, чтобы это все заснять. Так, ну а теперь я буду определять с помощью фотоаппарата, с помощью камеры вот этой. Слушайте, может вы узнаете звук. Звук очень странный, и идет он от правого заднего угла двигателя, вот отсюда. При условии, что стороны определяются, как сидит водитель. Ну все пока, если кто-то знает этот звук, скажите. Так, 4 минуты прошло. Еще можно. Так, это левая часть, левая часть спереди, и вот отсюда сзади идет этот звук, который я даже не знаю, что это такое. Это не инжектор, потому что инжектор я послушал. Это 98-го года Dodge Durango, 8 цилиндров, 5,2 литра двигатель. Все, пока.